Лов'янська колекція вирушила у подорож до новомосковського лісового масиву, про вік якого ходить багато різних чуток. Мета нашої подорожі якомога більше дізнатися про цей таємничий ліс, який, до речі, зустрів нас легким і трішечки сумним дощем. Та від цього він став ще гарнішим. Існує теорія, що в час дощу ліс проходить енергетичне очищення і відроджує свої сили. Отже, прямуючи до лісових галявин, ми завчасно озброїлися деякою інформацією щодо предмета нашого розслідування. Тому спочатку пропонуємо послухати легенду, яку ще в радянські часи почув від охоронця наукової бази біофаку Дніпропетровського університету тоді ще молодий педагог, а зараз казачий полковник, атаман казачого товариства Дніпровського краю Валерій Грідасов. Я кось що знаю об історії. Из, так сказать, из первых рук, еще в то время, когда на это никто не обращал внимания. Я с детьми ремонтировал базу биофака, базу отдыха ДГУ, которая размещалась на территории заповедника Комаровщина, близ поселка Авдеевка и Губиниха. Там я познакомился со сторожем этой базы. Его имя Виктор. В то время ему было уже где-то около 60 лет. Вот что он рассказал. В боях под Харьковом контуженным он попал в плен и оказался на, в лагере, концентрационном лагере, недалеко от поселка Кочерышки. Вот вкратце его рассказ. Мы точили топоры, пилы, в общем, работали с инструментом по вырубке леса. Нас многократно выстраивали, давали задания, но на протяжении более года никак мы не вышли ни на одну порубку леса. Что-то мешало. И по неизвестным причинам лес так они не начали рубить. Мы, говорит, уже военнопленные смеялись и говорили, что лес заколдованный. Уже потом, через некоторое промежуток времени, он мне показал приказ, подписанный Гитлером, о вырубке этого леса. И вот тогда-то он объяснил мне, почему его Гитлер хотел вырубить. Дело в том, что материковый лес сохранился только в Баварии и на нашей территории. И Гитлер поставил задачу, чтобы остался материковый лес на планете только в одном месте. То есть это должна была быть гордость Германии. Но так, собственно говоря, они и не, ничего не сделали. А тепер надамо слово нашим біологам-науковцям. Для цього знімальна група відвідала базу науково-дослідного інституту біології Дніпропетровського національного університету. До речі, ту саму про яку вже йшла мова в попередньому інтерв'ю. Звісно, Дніпропетровська область розположена в степній зоні, характерним відчєм якої являється безлесія і наліч високопродуктивних. черноземных почв. Ну, характерной особенностью при Самаре является довольно расширенная овражно-балочная сеть, где формируется у нас значительные по своей площади лесные массивы. Один из лесных массивов расположен перед нами, называется этот массив Самарский бор. Самарский лес существует здесь со времен последнего оледенения. То есть буквально 15 тысяч лет назад, когда ледник ушел, здесь еще преобладала тундровая растительность, потом через тысячу-полторы лет уже сформировалась лесная растительность. Первые исторические свидетельства, упоминающиеся в источниках, можно встретить у Геродота, который, путешествия в V веке по Днепру, видел в пламнях Днепра значительные лесные массивы. Самарский лес является частью тех лесных насаждений, которые приходилось видеть 500 лет назад здесь Геродоту. Самарский бор в последнее время находится под угрозой исчезновения, так как западная группа шахт донецкого каменноугольного бассейна вносит свои негативные коррективы, в жизнедеятельность лесных массивов. Весь зооценос, то есть комплекс животных этого леса, вообще этого региона, вот при Самаре, то, что мы называем, он очень уникальный. Тут можно говорить и об их теофауне, то есть о рыбах, и о амфибиях, и рептилиях, о птицах. Я, в общем-то, профессионально занимаюсь блоком млекопитающих, то есть я тереолог. Тереофауна у нас достаточно обильно и по видовому составу и в принципе по тем функциональным группам которые входят в его состав значит ну здесь можно подчеркнуть уникальность вот этого нашего присамария именно самарского леса возле которого мы сейчас находимся, тем, что здесь за счет того, что уникальность условий так сложилась, что здесь произрастают фактически в степной зоне барьерный тип леса, то есть северный, есть южный тип, сосновый лес. Южнее сосна естественным образом не произрастает. Здесь самый южный форпост, как мы говорим, естественного распространения сосны. Это естественный сосновый бор, которого южнее просто нет. У нас присутствует и более-менее хорошо себя чувствуют целый ряд краснокнижных видов, которые занесены в Красную книгу как Украины, так и вообще Международного союза охраны природы. Значит, ну, что значит хорошо себя чувствует, это понятие очень условное, потому что вот эта трансформация со стороны человеческой деятельности, разнообразных проявлений, хозяйственных влияний, она, конечно, сказывается и здесь. Но пока еще здесь сохранились именно коренные такие участки, и даже, может быть, не слишком затронутый человеком, что, в общем-то, конечно, отрадно и для людей вообще, как, так сказать, обитателей любой среды, а природная среда входит в понятие нашей окружающей среды, это неотъемлемая часть. Мы живем не только в городах, это нам так, сказать, так кажется, что мы живем в пределах города, и все хорошо. Без этих лесов, без посадок мы просто, так сказать, нормально жить не будем. Это пока, к сожалению, не все понимают. Виявилося, що поряд з нами ще й досі мешкають рідкісні тварини. Тому ми попросили пана Олексія хоч трохи розказати про деяких із них. Із лісних видів можна назвати такого дуже цікавого представителя, як видра. Значить, всім вона звісна, мабуть, але мало хто її бачив в природі, тому що вид дійсно рідкий. У нас він, в общем-то, присутствує і присутствує на протягом по крайней мере, 5-6 последних лет мы наблюдаем его. Вот, хотя состояние, конечно, его популяции внушает опасения, то есть перспектива дальнейшая, она связана будет именно с, с тем, сможем мы регулировать и хозяйственную деятельность человека, и состояние природных ресурсов здесь, потому что это вид полуводный, она связана с водоемами, как озерами, так и рекой. В общем-то, но состояние пока, так сказать, не внушает уверенности в дальнейших перспективах. Очень интересный вид – это барсук. Это барсук, так называемый норник из хищных, классическая форма норников, связан с норами, устраивает целые разветвленные поселения из нор, так называемые городки. И вот еще одна черта вот этого самарского леса, значит, нами здесь обнаружены городки, которые существуют уже на протяжении ну, здесь мы опираемся, конечно, на вопросы местного населения, натуралистов. Они зарегистрированы, вот эти городки, 20, 30 и даже 40 лет назад уже были они сформированы. То есть они продолжают существовать здесь, эти барсуки, они живут на одном месте. Вот это поселение постоянно разветвляется, расширяется. В общем-то, и также в Самарском лесу пока есть такие угодья для барсука. Нужно сказать, что состояние вот этих природных экосистем, оно не будет сохраняться само по себе. Здесь уже мы настолько граничны чем вот, человек со своей деятельностью, со своей сферой своего влияния настолько уже перекрещивается с природными экосистемами, что здесь нужно регулировать именно с этой точки зрения, то есть со стороны человека уже нужно регулировать какие-то влияния, степень их, их направленность, чтобы вот эти природные экосистемы, которые здесь существовали, да, десятки тысяч лет по меньшей мере, значит, чтобы они продолжали существовать. Потому что те же самые животные, о которых я многих сказал, их статус вот, редких исчезающих, он обусловлен тем, что влияние человека, оно... Так сказать, носят чрезмерный характер и уничтожаются как э, их убежище, уничтожаются сами животные со стороны браконьеров, уничтожаются пригодные условия обитания. Вот это нужно принимать во внимание, конечно, чтобы мы так сказать, могли сохранить и отдельные виды животных, и в целом экосистемы, элементом которых эти животные являются. Ну и в целом, так сказать, нашу природную среду, еще раз подчеркну, уникальную в данном месте, потому что при Самаре у всех у нас... Э, сказать, звісної асоціації міста і самарський бор. Ми всі очень хорошо знаємо, сказать, это одна из жемчужин вообще степной зони України. Тут без преувеличения можна это сказати. А про те, що дають нам ліси, особливо такі стародавні, як наш при Самарській, у духовному плані, ми попросили прокоментувати людину, що очолює центр гармонійного розвитку Астра при середній школі номер 12 міста Новомосковська. Хочеться просто проникнутися тою чистотою, яка ще що И чтобы понять, что такое, что же такое слово Родина, нужно просто проникнуться чувством ответственности к тому участку, к которому ты, к которому ты прикипел к своими корнями, к своим живым истокам. И если мы коснемся в глубь истории, это же ведь казачьи леса, где это, это, скажем так, если мы возьмем просто по эзотерическим вещам, то последнее наследие наши, нашего характерництва, которое ушло из правобережье, на левый берег, оно как раз ушло по Днепру, по Самаре и дальше вверх. Где-то в этих местах теряются его остатки. Первый, я вот слышал, что первые следы еще поселений, как бы еще с эпохи встречаются черепки, которые прям вымывают в районе Васильевки, Самара. То есть, смотрите, люди живут достаточно далеко. И вообще слышал такое число 100 тысяч лет. Понимаете? То есть, очень глубокое, очень активное место. Посмотрите на рельеф этого места. Место ломанное. То есть, земля когда-то ее как было мало Выход, выход каких-то энергий, какого-то особого источника силы. Мы уезжаем куда-то за три земли. Мы пытаемся уходить в святую землю. Какие-то хаджи, луне устраиваем каким-то местам отдавая свою энергию материальную духовную чужому а вот наши такие святыни они просто занедбаны они погибают они требуют чтобы люди вернулись и взяли ответственность за эту землю потому что э, просто быть оторванным быть патриотом быть каким-то не знаю кем и быть оборванным со своими корнями со своими землей кричать что я там демократ ходить в вышитой рубашке а своих детей учить за границей и просто э, забывать о своей земле и попускать всему тому невежеству, которое сейчас дало ход на полную катушку, конечно же, это просто слова, это голословие. А хотелось бы действий конкретных. И просто мы поняли, что рано или поздно нужно все это брать в свои руки, потому что спасение утопающих, дело к самих утопающих. Если мы будем ждать, что кто-то откуда так сверху даст указания, что нам кто-то помогут, спасут какие-то директивы, инструкции, наставления, этого не будет. Вы хотите в Европу, вы хотите в Евросоюз? Пожалуйста, у меня были дети, которые приезжали с Англии, где все все, все вокруг частное туда зайти невозможно. Есть парк, где гуляют одновременно хиппи полицейские горожане собачками. Ну, это, это обрезанная свобода это свобода такого культурного социального концлагеря я считаю. А, а, дети удивляются из-за границы, что такое еще осталось. Мы этого имеем, мы этим не дорожим. И скоро мы этого лишимся. Мы лишимся своих святых мест, которые наработаны тысячелетиями, поколениями. Земля — это есть те кладовые, которые излучают эту энергию, энергию силы, которая в этих местах просто струится отовсюду. Родники, насколько чиста в них вода. Но эта вода, она уже не настолько чиста, потому что поля вокруг обрабатываются химикатами. Оно все стекает. В колодцах была вкуснейшая вода. Знаменовка на одной стороне, это на другой стороне. Сейчас в еще что-то как-то производят, воду сюда поставляют, а в этих местах вода, она уже негодная. И благодаря только неудобицам, где еще нет, нет, такой, нет доступа полей, еще вода как-то осталась в свою первозанную структуру. Но мы лишаемся того малого, что мы имеем. Мы боим, просто эту землю нужно как бы попытаться сохранить, чтобы она не попала под власть каких-то структур, которые спо, могут ее использовать в каких-то целях. Цир... Она должна принадлежать всем и каждому. Или нельзя рвать на части. Мандруючи лісами при Самарія Далі, нам пощастило зустрітися з лісничим цих мальовничих місць. Він погодився розказати про свої буденні справи у цьому споконвічному лісі. Ми знаходимося за населеним пунктом Андріївка біля заказнику державного призначення. Тут значить, рідкісні рослини. Звірі тут відпочивають, розмножаються, їх тут ніхто не турбує. В общем, ситуація така, що сюди заборонено в'їзд всім видам транспорту, окрім охорони, крім охорони. Проблеми в нас які на сьогоднішній день мусорники викидають люди де попало, кругом, в заказниках, не в заказниках. Вони не розуміють, що природа. Це їхнє здоров'я і їхніх потомків. Все відбувається або машинально, або спеціально. Тому що як проїжджати тут рядом, є звалки мусора, Пожалуйста, викинь там мусор і все. Приїжджають грибники, рибаки, охотники. Значить, така просьба на них: не залишайте кострів, від цього пожари, горять ліси, ну, московський район весь в диму, як можна, так грубо сказати. Нещодавно у нас біля села пожежа була, ми потушили собственними силами. Підпалили мусорник під Василівкою, вогонь пішов, чуть і хати не погоріли в селі. Багато лісів ми висаджуємо, нових насаджень. Це благодаря нашому директору смільському Сергію Олексійовичу. Є у нас питомник, зараз йде збор жолудя, шиповника, акації. Це все буде направлено в питомник, там будуть люди вирощувати і ми це висаджуємо. Приумножаємо ліси великими площадями, Виділяються землі, працюємо, охороняємо. Та на запитання, за що в нього серце болить, пан Віктор не вагаючись відповів. Вирубка лісів, рубають. Ліс. Зальотні в ночне время заїжджають, особливо тут у воєнний схози, за заказником там воєнний схоз. Там багато порубок. Побачивши наш подив, він пояснив. Вони вооружені сам. Лісник нічого не зможе зробити. Питання треба ставити сув'ясно з міліцією, задержувати браконьєрів. Тут у нас за Самарою зразу знаменівка. знаменівка. Вітіля приїжджають, рибачать і сітками, і електроудочками, значить, і вооружені, звісно. Для них закони не писані. Обурення Лесничего підтримав член клуба экологических поселень, прихильник руху анастасиевцев у нашем регионе Александр Матвеев. Что расстраивает здесь, так это постоянно едущие машины из леса, которые вывозят огромные дубы, которым лет, наверное, по 200. И если этот лес будет уничтожен, то, я думаю, мы все пожнем на себе такие негативные следствия, которые... Фильма ужасов трудно представить. Без этих лесов, без э, посадок мы просто, так сказать, нормально ты жить не будем. Самарский бор последнее время э, находится под угрозой э, исчезновения. Мы лишаемся того малого, что мы имеем. Мы боимся просто, эту землю нужно как бы попытаться сохранить, чтобы она не попала под э, власть каких-то структур, которые могут ее использовать в каких-то целях. Она должна принадлежать всем и каждому. Що ж ми за люди такі, що не хочемо почути самих себе? Це ж наші вчені, вчителі, захисники лісу, просто земляки звертаються до нас, до наших душ. А для душі немає різниці. Чи займаєш ти високу посаду, щоб впливати на цю ганебну ситуацію, чи ти просто як відповідальна людина залишиш спроби палити багаття і смітити там, де тобі пощастило знайти відпочинок в ласкавих долонях неньки природи? Тож не вагайтеся, люди, робіть добрі справи. Вихід з глухого кута завжди є, але для тих, хто його шукає, треба контроль за вісопилками. Весь цей ліс направляється у, на цілі сопилки, розпилюють і по пасному, і в Васильівці, та кругом. Кругом розпилюється ліс. Значить, везуть ліс на город, Ми, нам вони не підчиняються на трасі, значить державні працівники Гаїд повинні за цим дивитися, встановлювати, провіряти документи на вивоз цього лісу. Я думаю, если так будем спипрацевать, и Державная лесовая охрана, и милиция, и ГАИ, значит, у нас все получится. Я представляю тот коллектив, который все-таки надеется получить под облесение 5 гектаров земли, под введение индивидуального крестьянского хозяйства еще плюс 2 гектара земли, и этим заняться. Я все-таки знаю, что есть и выделялись из год бюджета средства на поддержку таких течений направлений. и направлений. вот хотелось бы увидеть, встретить тех людей, кто может в этом посодействовать. Около 50 сотни семей уже готовы, получившие землю, высаживать на ней лес. Всех тех, кто заинтересуется экологическим поселением и готов присоединиться к этому направлению, движению, я переадресовываю в редакцию в телеканала, который укажет наши телефоны, адреса. Та для совсем неразумных людей, что рубают гилку, на якій сидят, у нас есть деяка информация для роздумів от казачьего атамана Валерия Гридасова. Безнаказанно рубить дуб, бук или кедр не А темные силы знают об этом, и злые люди в основном относятся к этой породе людей старается навредить как можно больше. Я хотел бы вот здесь предупредить и обратиться к людям, злым людям, и обратить э, их внимание на то, э, сколько их э, родственников, подельников, друзей э, заболели, умерли, погибли в катастрофах. Вот вы срубили дуб. И э, опуститесь 3-4-5 лет, и вы увидите страшную картину вырубки рода. Вы вырубили дуб, и тут же э, ваш род начинает гибнуть. Так как начался рассвет дня Сварога. Э, и э, это не просто какие-то э, интересные э, случайные даты, это действительно астрономические даты изменения многих составляющих и на планете Земля, и в космосе. Темные люди знают вот это все, смену этих сакральных эпох. Но жить им хочется, и они стараются втягивать в это других людей, так сказать, руководя ими, сбрасывая весь негатив на вот этих людей, которые, которым платят копейки за то, чтобы они рубили наши сакральные деревья. И надо помнить рубщикам леса, что их род просто исчезнет с планеты Земля. Наприкінці маємо гарну новину. На духовне побачення з лісом вийшли наші діти. Вони спілкуються з рідною землею як з живою істотою. Тому в них є реальний шанс змінити ситуацію і зробити себе та материковий ліс щасливими. Саме в ці духовно-екологічні подорожі на місця сили наших предків вже не перший рік дітей супроводжує вже знайомий нам керівник центру Астра Олег Левицький. Якщо говорить... объемно в общем о системе воспитания, о системе развития ребенка, то невозможно ее отделить от живой, гармоничной сферы, которая является для нас живая природа, непосредственно наша, наша живая мистерия, наш лес, который для нас, для воспитанников нашей школы, стал как вторым домом. Невозможно ребенка сделать настоящим полноценным человеком оторвав его от чего-то живого, от истоков. часть живой огромной природы, и каждый является неотъемлемой, необходимой его частью. И чтобы почувствовать это, эту целостность, объемность, нужно именно слиться с этим живым исток, прийти к этим живым истокам. Эта возможность от нас уходит, от нас, у нас ее просто забирают. То есть не, не, остается тех живых пространств, просто какие-то локальные, локальные места, которые достаточно коснулась наша урбанизация, наша цивилизация, так сказать. А чтобы действительно человек обрел и увидел эту полноту, детей по большому счету, некуда вывести, негде показать это. Таким образом, в своей школе мы пытались перекоснуться к этому пространству через ну, такие взаимодействия посредством выходов, походов, тренингов, тренировок. Это прежде всего район прилегающих лесов при Самаре. Это Новомосковская, это села, которые идут по, по, вверх по Самаре, вплоть до Павлограда. Это и Андреевка, Всесвятская, Васильевка. Это леса, в которых мы нашли свою полноту, обрели самих себя обрели свою целостность. И, конечно же, невозможно быть в этих местах и остаться равнодушным, пустым человеком. И вообще дети, когда они соприкасаются с этим живым пространством, они начинают раскрываться, раскрываться до такой степени, что просто сказка, она как бы оживает на глазах. И оживание этой сказки мы наблюдали как раз во время наших таких выездов. У нас несколько, скажем, таких направлений работы. Это работа с непосредственно с подростками школы на прилегающем микрорайоне Кулебовка. Это летние лагеря, которые проводятся с детьми вообще, которые собираются в всей области. И, ну, бывало, бывает, даже из дальнего, ближнего зарубежья к нам подтягиваются дети. И мы стараемся показывать им как раз эту глубину, эту объемность через, ну, конечно же, рассказать об этом месте, не оторванно как-то без ссылка на какие-то исторические средние данные, то есть невозможно. Мы сами изучаем эти места, а мы приходится заниматься и краеведческой деятельностью. Хотелось бы конкретизировать некоторые места, относительно которых это все началось, откуда, где это все протекало. Это непосредственно начиналось наше движение с леса, леса села Орловщина. Дальше мы были развитие, и уже следующие наши изучения это в происходило на базе, скажем так, некоторых мест, где можно было ну, арендовать какие-то какие -то помещения, это, то есть турбазы или же какие-то охотничьи домики. Это было село Андреевка и дальше по Самаре. Мы не только были привязаны к каким-то домикам, мы сами брали палатки, выходили, жили на, на берегах озер, лесных озер, на берегах заводей самой Самары. Фауна, флора этих мест, конечно же, эти кушинки, которые можно увидеть. Но просто, чтобы это почувствовать не на пленке, а вживую, нужно просто выехать и посмотреть это как, насколько это все гармонично и красиво, а в самих лесах зайдите почувствуйте эту чистоту первозданности на этих озерах, из которых просто воду можно пить даже не подвергая ее обработке, что мы в принципе и делаем. Когда я купаюсь в княгине, я просто пью эту воду живой, живой. И в нашем одном из лагерей мы привели детей на это озеро, просто их искупали в нем, какой-то обряд очищения. Просто дети дети были другие. Мы три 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 суток провели на этом озере, просто причем мы не прикасались, не вмешивались в структуру детей, они, они жили своей жизнью потому что я понимаю, что переход к новому обществу, к новому какому-то социальной структуре, это должно происходить через формы взаимодействия, новые формы взаимодействия. То есть школа, которую мы имеем в нынешнем понимании, она все-таки школа, которая дезорганизует, деструктурирует сознание, и она все-таки обрезает в каком-то уровне, обрезает ученика, она его не сводит на какой-то уровень, выше которого. То есть это опять же какой-то человек с набором потребителей каких-то требований, выше которых он просто не пойдет, потому что в нем этого не развито. Человек, который не может брать на себя ответственность. То есть в этом контексте мы рассматриваем, что школа будущего – это школа взаимодействия, где учитель и учитель – это не есть какие-то иерархические структуры подчинения одно другому, а это, это сотрудники, которые которых взаим, есть взаимный обмен энергиями. Все это мы пытались взять в нашей системе взаимодействия, в нашей школе Астра. То есть и, и Процесс экологичного воспитания, патриотического воспитания, культурно-нравственного воспитания. И, и оно невозможно просто без живых корней, привязанных к земле, к лесу. Сдается, надея не покинет людство, доки серед нас будут існувати такие небайдужие, светлые и энергийные особистості, как наш пан Олег и его однодумцы. Как рубцы кровоточат и жгут, словно путы границы, Паутиной коварной набросили сеть города, Где душа пребывает оторвана, словно в темнице от земли. От любви и бегут в никуда поезда рассекли, Разобщили, разрезали общее поле, Спрятав грязные умыслы за пустотой болтовни, Прозвенели в церквях о свободе цепями неволи, Умножая пустые, бездарные серые дни, Приложили к душе непонятные чуждые меры И измерили совесть мерилом культурных убийц Надругавшись над памятью и над остатками веры Прячал живую сущность за масками благостных лиц еще горестных лет, все молясь на немое распятие Мы забыли тропу, что была по траве к роднику а весна все ткала быстром трав разноцветное платье, Чтобы дать без остатка любовь своему жениху. Человечьему сыну, чьи ясные синие очи Затуманились блеском искусственных желтых огней, И бредет надуждая сквозь темные дикие ночи Вереницей убогих безрадостных тягостных дней. Он не знает, куда держит путь, и не помнит начала, Но, умывшись росой и обнявшись весенней зарей, Вдруг проснется, вернувшись к отчизне святому кричала И забачит от счастья, целуясь с родной землей.